А наши деды и прадеды говорили, мы с Богом до порога, с Богом хоть за край моря. Я хочу сегодня привести еще такой пример действия промысла Божьего в Божьем мире. Как святые отцы говорят, что для человека невнимательного все случается, а для человека внимательного во всем промысел Божий. Многие из вас знают, что мы в селе Никольском несколько лет назад, в 2014 году, закончили ремонт школы. Ремонт школы, которая была закрыта. И мы предложили и районо, и что мы сделали школу, давайте возобновим занятия в школе, и мы берем ее на свой баланс школу. Будем как бы финансово поддерживать от лавры. Но нам сказали, делайте там что хотите, дом престарелых, пошивочный церковь, только не школу. Но мой не такое, что не хочет открывать как бы местные власти, которые отвечают за освиту, за образование. Мы, конечно, обратились к опыту Харьковской частной школы, которая при храме есть, потому что монастыри и храмы могут открывать свои частные школы. И мы решили открыть частную школу, лаврскую так называемую. Мы сделали все уставы, документы, и, соответственно, какое-то время заняло оформление документов этих. А впоследствии в течение более чем двух лет мы бились об открытии этой школы. Не то одни отказывались подписывать, то другие, то направляли документы в Киев, то из Киева. И уже вплоть до того, что юристы говорят, что вы имеете право открыть школу. И их замедление это через суд давайте добивайтесь. И мы уже посоветовавшись с адвокатами, было решение в суд подавать, чтобы уже открыть школу. Как когда звонят нам буквально вчерашний день и говорят, приезжайте, оформлять школьные документы. Мы уже э, нюансы в законе, поправки приняты, и мы зарегистрируем уже школу и документы, соответственно, она уже будет уже как э, разрешение на открытие школы монастырской. Но, братья и сестры, это решение вчера, отец Феофан поехал и подписал все, было вчерашний день. Вчерашний день был праздник Владимирской иконы Божьей Матери. Она а сказать, что школьный храм мы открыли в честь Владимирской иконы Божьей Матери. Не раньше, не позже. Несколько лет мы как бы отстаивали за право открыть эту школу. И открылась школа не раньше, не позже, а именно в вчерашний день, да еще и потому, что женщина, которая должна была подписать документы, говорит, может, с понедельника, отец вам нет, приезжайте сегодня, потому что с понедельника я иду в отпуск. И хотя короткий день она подождала, подписали документы, и вот видите, во всем промысел Божий. То есть то, что мы делаем, открываем школы, открываем эти храмы, это не просто мы это видим, еще и на небе братья и сестры это видят и участвуют деятельной помощью во всем, что происходит в Обители и вокруг Обители. И точно так же вокруг нашей Святой Православной Церкви, и также вокруг каждого из вас, братья и сестры, есть особый промысел Божий. Потому что Господь, призвавший нас жить в этот мир, как призвал когда-то Иоанна Фитечу жить в этом мире. Он, братья и сестры, в этом уже явил свою любовь. Значит, Господь захотел, чтобы мы были с вами. А значит, что Господь хочет, чтобы мы с вами спаслись. Господь хочет с нами быть целую вечность, не разлучаясь с нами. Вот это, братья и сестры, смысл нашего появления в мире. И это не только радость, но еще и великая ответственность.